Тревога, общий сбор, расчет по головам. Все за считанные минуты. В одном из детских палаточных лагерей Болотнинского района проверили пожарную безопасность. Затем, как проходил этот экзамен, наблюдала Зинаида Миронова. Прошли 3 казака с германского фронта на финскую границу воевать. К песнопениям и полному самообслуживанию в лагере Егор Александров был готов изначально. Кроме массы других интересных занятий и развлечений, мальчика ждал еще один приятный сюрприз. Я даже не ожидал, что я буду в палатке спать. Неожиданностей в палаточном лагере много. Сегодня, например, пожарная тревога. И не просто учебная, а проверка на знание правил. Тревога! Тревога! На общий сбор со всех территорий храма пара минут. Расчет по головам, полный отчет вожатому отряда. Отряд рать в полном составе. В установленное время уложились, экзамен сдан. Молодцы, дружненько прибежали, посчитались, доложили. Дай бог, чтобы таких реальных тревог не было, чтобы они были только учебные, чтобы дети пришли домой здоровенькие, умненькие. И вот эти знания, которые приобрели в области пожарной безопасности в лагере, и использовали потом дома в быту. До обеда вне плана пожарная тревога. После – час народной игры. А еще занятия по интересам между отрядами и индивидуальные. Более 50 мальчишек и девчонок со всей Новосибирской области в этом палаточном лагере будут проживать 2 недели. Кроме развлекательных мероприятий и декоративно-прикладного творчества, ребята полностью самостоятельно обеспечивают свой быт. Это ежедневная уборка территории, самообслуживание и постоянная уборка палатки. А еще, говорят воспитанники, тут не забалуешь. За непослушание 3-километровый кросс или отжимание. И хотя ребята такое наказание воспринимают в шутку, все же стараются не нарушать правила лагеря. Дети, которые у нас заехали по путевкам Министерства социального развития, дети из малообеспеченных, многодетных семей. Причем в этом году география вообще очень обширная заезда. Это фактически все районы нашей Искитимской Черепановской епархии. Это и Маслянинский, и Искитимский, и Тугучинский, и Черепановский, и Болотинский, Машковский районы. Кроме того, город Новосибирск, Новосибирский сельский район. С каждым годом в палаточном лагере на территории храма Серафима Саровского число проживающих увеличивается. Детей привлекает проживание на природе в палатках, родителей приобщение их чад к народным традициям. Зинаида Миронова, Андрей Новоселов, новости УТС.